Привет, друзья! Это новый выпуск Slow Talk Show «Ход культур». Специальная серия, она называется «Ход культур в городе». Я уже говорил, мы сейчас выходим как будто бы из пандемии, но все равно в Петербурге, где мы снимаем обычно «Ход культур», настроение так себе. Мы с моими друзьями, с лейблом Rainy Days и компанией Video Republic, которая помогает нам технически, подумали, что было бы здорово сделать такую специальную серию видео, где наши друзья-музыканты играют свои классные джазовые мелодии в заведениях, которые сейчас открываются после пандемии или работают на доставку. В общем, с одной стороны, хочется как-то всех взбодрить, а с другой стороны, показать, что город живет. Это реально так и происходит. Короче говоря, приятного вам просмотра. В каждом видео одно заведение и одна группа. Сегодня это Dizzy Dutch Duck. И они играют в заведении Animals в доме бассейнного товарищества на улице Некрасова. Приятного просмотра. Мы сегодня играем релиз, который мы презентуем 26 июня с нашим лейблом «Шпиль». И мы сыграем два стандарта джазовых из нашей новой программы, которая посвящена великим джазовым произведениям. Это будет Jazz Freedom Dance Эдди Харриса и So What Майлза Дэвиса в наших аранжировках, которые почти неузнаваемые. Но мы хотели сохранить ощущение бунта, спокойствия такое, одновременно. Thank you.
Когда плохая погода, я больше люблю. Я поэтому переехал с юга сюда, потому что здесь погода хуже. Вообще Петербург и джаз очень, очень гармоничны именно благодаря тому, что очень много воды, очень много ветра. Таких. Вот я когда жил в Амстердаме, примерно то же самое, только по лайтовее. То есть Петербург больше погружен. Когда я слушаю Гольдштейна, например, или ребят, которые сейчас делают, это чувствуется в их музыке, что город дает эту энергию, образы. Если говорить, привести пример, то вот баллады Колтрейна, альбом, очень подходит под это. Когда ты просто в ушах идешь по городу, мне кажется, идеально совпадает визуальное и музыкальное. We'll be right back.
Better than the stuff I hold together. Everybody's feeling good.